Всем привет, уважаемые подписчики и зрители моего канала. На моем канале уже есть видео под названием «Почему шумит газовый котел?». В нем были раскрыты все основные причины шума. Но вот поступают новые вопросы, и люди спрашивают, почему конкретно при работе на ГВС, то есть горячего водоснабжения, идет сильный гул в котле. Сейчас более доходчиво попытаюсь объяснить. Владельцы газового котельного оборудования, которому уже более 7 лет, чаще всего задаются вопросом, из-за чего идет повышенный гул в газовом котле. Со временем в его работе начинает наблюдаться еще и повышенная шумность, иногда достигающая пугающих пределов. К счастью, мистические звуки в 100% случаев объясняются элементарной физикой протекающих процессов внутри оборудования. Гул и вибрация при работе котла наблюдается при значительном уменьшении пропускной способности первичного или вторичного теплообменников, что связано с образованием накипи на его внутренних стенках. Таким образом, создается множество зон локального перегрева, образуются пузырьки пара, которые по закону кавитации при попадании в более холодную зону начинают схлопываться, высвобождая энное количество энергии в виде мини-гидравлического удара и шума, что вызывает вибрацию и протяжный гул. Если при включении горячей воды котел отключается, проблема может быть решена заменой датчика температуры после первичного теплообменника, который определяет степень нагрева основного теплообменника. Также могут быть забиты солевыми отложениями накипи входные и выходные патрубки ГВС и сам вторичный теплообменник, что приводит к сужению проточных каналов и уменьшению теплопередачи, вследствие чего автоматика котла будет неизбежно его отключать во избежание его перегрева. Аналогичную проблему может вызывать и засорившийся фильтр на обратке. Все из вышеперечисленного лечится кислотной промывкой и прочисткой фильтра своими руками. Когда при увеличении температуры нагрева теплоносителя слышно бульканье, это может говорить о наличии воздуха в системе отопления. Естественно, при включении горячей воды температура будет резко расти, так как котел при этом выходит на свой максимальный режим работы, сопровождаясь характерным звуком закипающего чайника. Бывает, что в газовом котле что-то свистит. Источником неприятного звука может стать вентилятор, в подшипнике которого высохла смазка. Чаще всего такое случается после продолжительной работы газового оборудования. Может быть заводской брак, или если вентилятор расположен в непосредственной близости от газовой горелки. А в большинстве моделей газовых котлов так и есть. Вентилятор расположен непосредственно над газовой горелкой. Хоть камера сгорания и защищена композитными материалами, но температура все равно достаточно высокая, что приводит к достаточно быстрой выработке и высыханию смазки подшипников, а отсюда, соответственно, и свист. В этом случае обслуживание трущихся элементов придется производить чаще. Иногда причиной свиста может стать забитый основной теплообменник или циркуляционный насос. Как справляться с подобными проблемами, вы уже знаете из предыдущих моих видео. Дребезжание. Дребезжать в газовом котле могут несколько вещей. Стопорное кольцо вентилятора, флажок предохранительного клапана, так как он ничем не закреплен, циркуляционный насос, крыльчатка которого неравномерно обрастает накипью, что и приводит к вибрации, теплообменник или плохо закрепленные боковые панели на котле. Обнаружить причину такого звука можно, сняв переднюю крышку котла и внимательно все осмотреть и прислушаться, откуда идет звук. Производитель не рекомендует самостоятельно подходить к ремонту котельного оборудования, особенно если это касается его газовой части. Но определить источник шума и понять, насколько он опасен, теперь вы можете сами. Запомните, что газовый котел – это безопасное оборудование. При пуске автоматика опрашивает все узлы
каждую часть системы безопасности. И если что-то перестает отвечать заданным параметрам, запуск котла в этом случае не произойдет. Любой посторонний шум может сказать лишь о том, в каком месте назревает проблема, которая, возможно, приведет к более серьезным последствиям. Поэтому лучшее, что вы можете сделать в этом случае, как можно скорее установить источник шума и устранить проблему. Всем, кому было полезно и интересно данное видео, не забываем подписаться на канал, включить колокольчик, чтобы не пропустить более интересное и полезное видео для вас. Всем удачи, здоровья, тепла и уюта в ваших домах. Берегите себя и своих близких. До новых встреч!